Дмитрий Снегирева, военно-политический аналитик, сегодня с нами на связи. Дмитрий, приветствуем вас. Добрый вечер. Вы знаете, Дмитрий, э, за эти два более чем с половиной года да, мы научились, и благодаря вам и вашим коллегам-экспертам, мы не привязываемся к датам, да, мы не привязываемся к определенным событиям, связанным с погодными условиями. Да. Как ранее, я еще помню, даже два года назад или год назад мы говорили вот с наступлением осени, с приходом холодов, да, потому что мы понимаем, что это другая война. Это война технологий где-то, да, и применение очень огромного количества используемых FPV-дронов, и дроны вообще изменили да, для многих стран Которые принимают участие в той или иной э, операции, но как раз вот война России против Украины показала, что на самом деле, оказывается, можно и по-другому э, вести военные э, действия. Поэтому я не привязываюсь сегодня к изменению погодных условий и так далее. Но с другой стороны, ми, мы имеем с вами право да, говорить о том, что в ближайшее время как может измениться ситуация. Кто-то говорит, что война зашла в тупик, да, потому, что, ну, потому что вот так, вот если посмотреть на поле боевых действий, возможно, где-то это так и происходит. Кто-то говорит, что сейчас. Сейчас каждая сторона, сторона пытается выиграть а, определенные а, позиции для того, чтобы сесть за стол переговоров с более выигрышной позицией. Кто-то говорит, что все-таки идет к заморозке конфликта. Хотя я напомню, Украина и украинские власти не единожды говорили, что заморозки конфликта речи не может и идти, понимая все последствия. Поэтому попрошу вас, Дмитрий, в ближайшее время, по вашему мнению: как будет развиваться ситуация на поле боя? До конца ноября высокая интенсивность боевых действий. Оккупанты попробуют улучшить свои тактические положения на все, без исключения направления. Заметим, до этого вы давали интервью и комментарии Волошина. Запорожское направление, которое до этого момента считалось наиболее стабильным, на данный момент, соответственно, оккупанты пытаются резко активизировать и наступательные действия, и, главное, обстрелы мирных городов Запорожской области, которые находятся под контролем сил обороны Украины. То есть это свидетельство того, что оккупанты используют тактику так называемых «тысячу порезов», то есть одновременное нанесение ударов по нескольким направлениям с целью отвлечения резервов генералов Штаба Украины. Причем замечу, резкая активизация боевых действий не только на покровском направлении и угледарском аналогичная ситуация на лиманском, купенском и, соответственно, кураховских направлениях. То есть можем говорить о том, что оккупанты пытаются максимум выжасти из ситуации, чтобы, соответственно, уже к концу президентских выборов в Соединенных Штатах иметь на руках так называемый карт-бланш. Но дело в том, что, как говорится, в данную игру можно играть вдвоем. Сила обороны Украины аналогично развивает тактически, и уже можем говорить оперативный успех на территории Курской области. Бои ведутся уже в четвертом районе Курской области. А я напомню, речь идет именно о Большесолдатском районе, где по оценках самих российских пабликов силы обороны Украины имеют ряд тактических продвижений в луп российской территории. Кроме этого, давайте говорить о том, что силы обороны Украины перехватили инициативу на Харьковском направлении. А подразделениями Главного управления разведки Министерства обороны была проведена успешная операция с освобождением Волчанского агрегатного завода, что позволило создать успешный плацдарм для дальнейшей для оккупации украинских земель. Поэтому, как видим, говорить о снижении интенсивности характера боевых действий на линии боевого соприкосновения нет никаких оснований. Другое э, дело, что действительно в западных СМИ пытаются э, продавить повестку дня того, что якобы рассматривается вопрос либо так называемого корейского варианта, то есть фактического разделения территории, либо же заморозки конфликта. Ну, в принципе, это одно и то же. Либо же так называемый обмен территориями. Но основной посыл это то, что силы обороны Украины якобы э, выснажены, то есть испытывают трудности, соответственно, в личном составе и, главное, материально-техническом обеспечении. Но при этом западные СМИ, которые разгоняют подобные сентенции, почему-то не отмечают, что соответственно проблемы материально-технического снабжения, в первую очередь связаны с, э, с замедленным характером выполнения стратегическими партнерами, в первую очередь, к сожалению, Соединенными Штатами, своих э, партнерских обязательств перед нашей страной. Я напомню, был установлен антирекорд поставках бронетехники Соединенных Штатов, когда, соответственно, бронетранспортеры М-133, они шли 500 дней. 500. То есть говорить о том, что в таких условиях силы обороны Украины, скажем так, имеют определенные проблемы с материально-техническим обеспечением, так это перекладывать, как говорится, с больной головы на здоровую. По поводу возможности соответственно внесения коррективы характер боевых действий походных условий. Да, очень, соответственно, серьезно повлияет на возможность использования как гусеничной, так и колесной техники. Но, опять-таки, это, скажем так, палка двух концах, то есть аналогичные ситуации, как будут у сил обороны Украины, так и, соответственно, российских оккупационных войск. Темпы продвижения, соответственно, российских оккупационных войск замедлятся, потому что использование в условиях бездорожья, фактического бездорожья гусеничной и, соответственно, колесной техники будет весьма проблематично. Этот фактор нельзя не учитывать. Но, с другой стороны, давайте говорить о том, что на данный момент есть, соответственно, и сообщение о том, что силы обороны Украины готовят ряд, ну, скажем так, контропераций, которые значительно снизят возможности российских оккупационных войск в моменте дальнейшего продвижения вглубь украинской территории. Скажите, пожалуйста, каковы ваши ожидания, возможно, да прогнозы, ваш анализ, что он говорит по поводу развития ситуации в Запорожской области? К сожалению, российские оккупанты будут интенсивно именно пробовать продавливать оборону Силы обороны Украины на данном направлении. Это в первую очередь связано с событиями на Угледарском направлении. Я не исключаю, что после возможного отвода Силы обороны Украины с Угледара основным направлением дальнейших действий оккупационных войск будет не только Кураховская, но и, соответственно, Запорожское направление. То есть основ основная задача оккупантов – это срезать так называемый временский выступ и постараться активизировать ситуацию на запорожском направлении. Объясняю, почему опять-таки Российская Федерация будет использовать тот фактор, что, соответственно, территория Запорожской области, согласно подписанному российским диктатором указу от 30 сентября 2022 года, является, по мнению российской стороны, субъектом Российской Федерации. То есть вся территория Запорожской области, включительно с областным центром. А я напомню, расстояние от Запорожья до линии боевого соприкосновения это порядка 30 километров. И то, что сейчас происходит на данном направлении, это, соответственно, попытки России использовать в первую очередь психологический фактор, то есть давление на гражданское население с целью посеять панику, хаос и недоверие к действиям центральных и местных органов власти, ну и, соответственно, сил обороны Украины. Это нанесение неизбирательных ударов по жилой застройке с использованием КАП. Причем СУ-34 может работать вне зоны досягаемости украинских ПВО. И тут опять возникает вопрос, соответственно, к нашим Партнерам, в первую очередь американским по поводу обещанных поставок для сил обороны Украины систем ПВО. В первую очередь речь идет о зенитно-ракетных комплексах Патриот, то есть ЗРК дальнего радиуса поражения до 160 километров. Поставка в тех даже количествах, которые были анонсированы Соединенными Штатами, в значительной степени снизилась возможности российских оккупационных войск, как на запорожском направлении, так и, соответственно, на линии боевого соприкосновения в Донецкой области. Дмитрий, смотрите, вот мы говорим о официальных данных, которые нам в каждодневном режиме предоставляет Генеральный штаб вооруженных сил Украины, да, и мы понимаем, что вот эти потери армии Российской Федерации, если мы говорим о численности, о живой силе, так называемой, да, уже за 650 тысяч человек. Да, мы понимаем, что разными методами, да, механизмами путинская Россия пытается привлекать а, новое мясо на то, чтобы бросать их штурмы. Да, определенно Ресурс есть, резерв, соответственно, тоже, скорее всего, но мы понимаем, что его нужно пополнять. Если там разные данные СМИ говорят о том, что контрактников только на 70% они закрывают, получается, что вот это, возможно, финансовая составляющая работает, но не для всех, да, другими схемами, но все же, вот эта потребность в живой силе постоянная, которая присутствует в армии Российской Федерации. Дмитрий, как будет обострять, скажем так, вопрос, связанный с еще больше. С с еще большей да мобилизация, о которой сейчас говорят в ну преддверии, скажем так, и зимнего периода и окончания ос осеннего. Вы знаете, это Российская Федерация делает основной акцент на том, что якобы решается вопрос пополнения личного состава исключительно mm -hmm. за счет так называемых контрактов. Ну да. Причем да. делается акцент на том, что а, денежное обеспечение увеличено до 400 тысяч рублей. То есть это фактически информационно-психологическая операция российской стороны показать якобы наличие достаточного финансирования российской оккупационной армии и возможности российского бюджета. Но давайте говорить же о том, что это не основной источник пополнения личного состава оккупационных войск. Основные источники – это тотальный характер мобилизации на оккупированных территориях, где, соответственно, призывной возраст от 18 и до 65 лет. Я напомню указами так называемых руководителей ЛНР и ДНР, которые уже якобы есть субъектами Российской Федерации, увеличен возрастной ценз до 65 лет. А я напомню, в Украине сейчас идет горячая дискуссия по поводу, наоборот, снижения призывного ценза до 50 лет. Вот разница. Это первый вариант. Второй, на чем делают акцент российские оккупанты, это так называемые трудовые мигранты, то есть жители среднеазиатских стран, которые, соответственно, имеют определенные проблемы с российским законодательством. Я напомню, по данным ФСБ, соответственно, спецслужба Российской Федерации на территории РФ только официально зарегистрировано 12 миллионов трудовых мигрантов. Их количество с января 2024 года, по соответственно июнь 2024 года, то есть за полгода увеличилось на 1,3 миллиона, вот основной источник пополнения личного состава Российской оккупационной армии. Ну и третий, давайте не забывать о том, что так называемый спецконтингент К, то есть это фактически вообще дешевая. Мясо, которое россияне бросают на убой, это лица, которые отбывают наказание в российских местах лишения свободы. Но указом президента Российской Федерации имеет право даже в зале суда, теперь уже изменения есть в законодательстве, заключать договора с Министерством обороны Российской Федерации. Вот три основных источника. Но они тоже не безграничны с учетом тех потерь российских оккупантов. Я напомню, по данным Генштаба Вооруженных сил Украины, 650 тысяч. И как справедливо вы заметили, данная война, это война технологий а вот с технологиями у сил обороны Украины, слава богу, э -э, обстоят дела лучше, нежели у российских оккупантов. Тактико-технические характеристики западных э -э, видов вооружения полтора-два раза превосходят аналогичные советские и, соответственно, российские. Я напомню, даже последние удары по полигонам в районе Донецка, э -э, которые привели к гибели нескольких сот особ, представители личного состава оккупационной армии на момент построения и проведения учений. Блестящая операция сил обороны Украины и украинское разведсообщество в лице Главного управления разведки Министерства обороны Украины. Дмитрий, знаете, я не могу вас отпустить, чтобы вы не прокомментировали историю под названием, знаете, расширение возможности быть дальнобоями по законных для Украины целях на территории Российской Федерации. Да, мы так или иначе будем обращаться к этой теме, поскольку она явно не закрыта. Мы видим стороны, которые склонны да, принимать соответствие решения. Видим, этот месяц, следующий, будет встреча в рамках Рамштайн, будут подниматься соответствующие э, темы и, соответственно, решения. Дмитрий, но ну, вас хотел бы, знаете, что спросить. Как нам смотреть, как правильно читать, как оценивать, э, давайте так, информацию или новости, предоставляемые так называемыми качественными западными средствами массовой информации, которые, ссылаясь на разные круги, свои источники, говорят о том, да что, в принципе, это разрешение, оно существенно-то и не повлияет на развитие ситуации. Я... У меня есть свое мнение, но, знаете, тут мы для того, чтобы с вами говорить, и ваше предоставлялось соответствующее, чтобы вы раскрыли эту тему. Давайте не обращать внимания на западные источники, мы будем с вами анализировать сообщения официальных представителей